Всем привет, ребята! С вами снова я, Денис Шевцов. И сегодня мы будем исполнять пару съемок. Как я могу вам сказать, я начинающий ютубер. Я снимаю пока что без монтажа и без микрофона. Извините за все недоложенные там информации. Первый шаг. Попасть вот в этот мир. Опа. И в дом. Почти попал ты. Ага. Снимает меня моя подруга Юля. Поздоровайся. Привет, ребята. Всем привет. Сейчас будет попадание. О, молодец. Иди. Красавчик. Я тоже иногда попадаю. В это кольцо иногда не попадаю. Ну, так уж и быть. Надо забросить навесиком в эту дверь. Давайте смотреть. У него 3 попытки. Еще раз повторяю всем. А я с первой, как Роналду. Вторая попытка. Ты свою подслепила? Нет! Мне кажется, уже допил. Я сама. Пей и выливай. Ты еще хочешь. Спрыгай. Давай, я тебе. Ты будешь еще пить? О, если только с одной. Выливай. Там трава была. Ладно, давай сюда. Пепси давай. Следующий чем? Что ты думаешь? Ты же... Это будет очень сложно, но я попробую. Надеюсь. Ай! Первая попытка луком. Просто тупо. Давай, Денис. О, я знаю. Надо петли на руки делать. И последний. Ладно, это челлендж уже выполнен. Последний раз. Вообще-то надо попасть в вот ту штуку, блин. Вот ту вот эту штуку. Тут тоже это челлендж. Поэтому... Да. Вообще в банк, вообще надо попасть в эту штуку. В банку попасть нереально. Надо попасть в вот эту штуку. Видите, вот эту вот. Монтаж. Короче. Ты сделал все челленджи, теперь моя очередь. Еще не все. Снять еще нельзя? Надо будет... А я почему знаю? Надо отсюда попасть. Ладно. Только качелю. Давай, отходи. Прям на нее залететь. 3 попытки. Я больше просто не выдерживаю. Ну блин, она прям как назло делает. Замри. Замри. Давай. Не надо. С первой, давай. Теперь у меня челленджи все. Стой, я еще. Две попытки. Не боюсь. Да ты ж попал уже. Я сама. Ой, ну попал, окей, снизу попал. Поэтому все. Теперь снимать. Ой, исполняю челлендж Юля. Снимаю я, ребята. Давайте. Короче, смотрите, это челлендж будет просто вот так. Тупо попасть. Без банки. Давай. Да, блин. Ква-ква-ква. Я бы уже несколько раз попадала, да, Денис? Угу. Бывали моменты, но всплывали. Сейчас я, скорее всего, не попаду, потому что я ж кривая лапа. Надо всем видеть. Пацаны, я купаться, гоу. Искупаемся. Капец. Опа. Последняя попытка.
что я ее профукаю. Вы верите, что я ее профукаю? Я верю в себя, что я ее профукаю. Вот я сказала. Профессионал. Вообще-то я, в отличие от тебя, забивала. А ты не забивала. Было Ага. такое. Давай, пошли. Ребят, такого не было. Не было. Ну, кому верите, мне или ей? Пишите в комменты. О! Пошлите отсюда. Анатолий попал с первого раза, окей. Пошлите отсюда. Теперь надо попасть в перекалину. Нет. Почти, да. Да, почти. Профессионал своего дела. Я бы задание выполнила. Эта девочка, знаешь, как уже хорошо. Смотрите, ребят, с одной рукой уходи. Вообще-то снимаю уже. Фуфло, ребята, фуфло. Сама ты фуфло? Давайте. Посмотрим, как профессионал забивает. Давай. Ну, не за... Ну, с третьей попытки возможно. Возможно попало. Короче, Теперь в качелю попадай. В качелю она не попадет, ребята. Скажу вам секрет. это понятно, ну давай. Давай снимайся. О, попала. Ух ты, красиво, красиво. Ну хоть попала. Да, хоть попала. Теперь у меня есть пару... Помните, ребят, метро? А давай я еще одну попытку. Давай метро, не, метро, да. Ой! Метро. Я дальше стрелял. Мы в метро, ребята. Поехали. И Я с тобой, братан. мы в следующей серии будем на качели снимать. Поехала. Это метро, ребята. Щучук, щучук, щучук. Ёкарный баба. Щучук, щучук. Мы скоростные поезда. Ёкарный баба, меня уже тошнит. Снимай, все. Харе. В другую сторону, ребят, меня уже укачало. Я уже не хочу ничего делать. А я тоже не хочу уже ничего делать. Так, типа, следующий А челлендж. давай ты покажешь, как типа я бы, блин. Да ну нафиг. Ребят, давайте я вам покажу сейчас. Яму пипец. Это колодец. Прощайте! Эх, что вам... Я придумал челлендж, дай сюда мяч. Ребят, я на ходу типа придумал челлендж. Он понтовый. Я сначала хотел попасть в эту штуку, но понял, что я туда без навеса не попаду. Во-вторых, надо попасть вот сюда качельку. Останавливайся. Ничего. Тупо в меня уже попасть. В качель попадай. Не, я не попаду. Ты сам попадешь. Да. Давай проверим. Давай. Она думает, ребят, что я не попаду, на. Не, ну я знаю, что ты попадешь. Я просто хочу посмотреть, как это будет. Оттуда, нормально. Ребята, проверим. И не попал. Ай, ну, блин, что я туда? Сейчас приду, ребят. Сейчас буду профессионал. М, Постараюсь. Ну нет. И последняя попыточка у тебя. Последняя попытка будет бок. Что будет? Да не, надо в саму горлышко качели попасть, а не в саму качелю. Ну не попал. На, снимай лучше. Хотя в качелю попал, ребят. Я хотя в качелю попал, хотя всего-то достиг. Вам показать болото мира. Сейчас. Покажу болото мира, ребят. Кто хочет искупаться, ставьте лайки и пишите в комменты. Кто хочет здесь искупаться? Ты не попадешь. Давай. Давай. Она хочет попасть.
Я понимаю, что я не попаду, ну хоть в саму качельку стыдно. Я, понимаете, она, знаешь, что не попадет, но просто для интереса. Ладно. Сейчас с интересного ракурса я буду ее снимать. Понятно, что я не попаду. Вау! А ты вообще туда пойди. Извините за некачественную запись. Да. Иначе я скажу лучше слово, которое говорил в прошлом видео. На букву М. Хорошо? На букву М. Ладно. Все, она попала, ребята. Пишите в комменты, что мне еще в других челленджах исполнять. Ну, Когда эти челленджи дурацкие закончатся, ты не дашь попасть? а с вами я буду прощаться. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Напоминаю вам, что я начинающий ютубер. Они тебе Всем не до поверят, свидания что ты без монтажа. и всем пока.